Сегодня мы с вами находимся в филиале офиса компании «Аэртехника». Тут у нас представлена небольшая линейка оборудования. В основном это самые популярные модели, которые чаще всего приобретаются конечными нашими покупателями. Компания «Аэртехника» была основана в 1985 году. Более 30 лет она заботится и думает о нашем будущем. Здесь у нас представлены самые популярные модели. Здесь также есть и промышленный сектор оборудования. Также есть и оборудование бытового назначения для квартир и для коттеджного домостроения.